Когда я уже выросла и приехала сюда, я была просто в шоке. Раньше я не обращала внимания на всю эту красоту, на то, что это круто и все добрые люди. А сейчас я поражена этой добротой и красотой. К сожалению, у меня нет камеры GoPro, и я не могу показать, как я купаюсь. Но, наверное, во второй части влога вы сможете увидеть, как я плаваю при помощи того, что я поставлю камеру на штатив перед морем. Конечно, не очень интересно смотреть, как кто-то плавает, но можно посмотреть, какой там чистый песок в воде. Я никогда такого песка не видела, я серьезно. Там прямо ходишь и радуешься, что ты там ходишь. Также здесь очень круто, но меня возмутило то, что здесь очень скучно. Конечно, можно идти в бассейн, на море и так далее. Но минус в том, что я не могу 12 часов в сутки проводить в бассейне и у моря. Это, в конце концов, вредно. Именно поэтому я подошла на ресепшн и спросила, какие тут есть развлечения. И мне сказали, что аниматор тут каждый день, ну, конечно, там 4-12 лет, какая-то дискотеки или что-то такое, вечером. Вчера вечером я приехала, его не было. Сегодня, как мне сказал один мужчина, сказал тоже, не будет. Сейчас 5 часов, ну, я в шоке. Ну, блин, я не маленький ребенок, конечно, я знаю, и поэтому аниматоринг мне очень нужен. Зато тут есть еда, сколько хочешь, и бесплатно, коктейли, спрайты, опять же, бесплатно. Ну, конечно, мы заплатили за это все, но, блин, все равно круто. Такое подходишь, можно мне коктейльчик, тебе дают. Гамбургеры, это моя мечта. Также есть на прокат велосипеды, но, к сожалению, они мне большие. Да, печально. Есть сауны, бани, массажи. Возможно, я не была ни разу, но сауна... еще тренажерка. Есть еще тренажерка. Бани, как я поняла, бесплатные. Вроде бы, может, нет. Массажи есть многое разное количество. Я просто русская. Понимаете? Я русская. Неважно. Ну и, естественно, они платные. Удовольствие. Это удовольствие. Здесь очень удобные кровати и есть телевизор. Правда, он маленький, но, блин, я же не приехала сюда смотреть телевизор. И тут все по-турецки, и я ничего не понимаю. Благодаря маме я узнала кутрове, мараба, все. А это ничего, здесь море. Также в последнее время мое хобби это пионербол, я просто его обожаю. Здесь сетка. Короче, все, что нужно для счастья Каролине. Сетка, море, бассейн, горка, хамбургеры. Я знаю, что правильно гамбургеры, а я говорю хамбургеры. Буквально только что пришла после моря, да. Если кто-то подумал, что я без купальника, это не так. Вот доказательство. Понятно, да? Что я? Короче, вы сейчас увидите. Привет, я уже заплелась, оделась, и сейчас я пойду на детское буше. Я сама не знаю, что это, и пойду смотреть, на что это, да, логично? Детское буше с 6 до 6:45, а ужин с 7 до скольки-то. Не знаю, что такое детское буше, возможно, я там сейчас увижу много-много детской еды или много сладкого, это то, что я предполагаю. Но если я так и не пойму, можете написать в комментариях, если вы знаете, что это такое. Сегодня 30 апреля, 30 апреля. Я это сказала именно потому, что сейчас я оставлю это видео, то есть я его сниму, и вряд ли у меня получится сразу же выложить, потому что тут проблемы с интернетом. То есть мне нужно вводить какой-то пароль, еще редактировать видео, потому что некоторые редакторы, которые мне нужны, работают только с интернетом. Поэтому сегодня 30 апреля. Вот такой рюкзачок я сегодня, кстати говоря, купила на рынке. Я уже вам о нем говорила. У него такие прикольные лямочки, как бы он свисает, да? Мне кажется, он очень крутой. Я говорю, я не фанат Микки Мауса, но этот рюкзак мне показался очень прикольный. Смотрите, двигаемся к детскому. Вот такую красоту я увидела, когда вышла из лифта, из номера. На деревьях растут мандарины или апельсины, я так и не поняла. Также здесь есть шелковица и другие фрукты. Я не поняла, какие. Ну, в общем, спустились мы, и, как оказалось, тут на ресепшене женщина не знает, да, что есть такое детское буше, она же не очень хорошо владеет русским. Я ей объяснила, что это типа children буше, она все равно не нашла это в базе данных. Ну, в общем, его нет. Сейчас я буду играть в теннис с моей мамой. Сказать честно, вот мне очень было приятно ходить по этому
песочку. Он такой приятный, чистый. На самом деле я услышала то, что оказывается этот пляж это самый лучший пляж вот на всем береге. Мы с мамой тогда прошлись чуть подальше, и там реально, если бы вы знали, какой там противный и вообще неприятный песок. Вот там, кстати говоря, отель 5-звездочный. Мы хотим туда с мамой поехать, но не знаю, потому что мы именно туда и прошлись на берег, и там такой ужасный песок, там не пляж, а просто ужас. Зато там очень прикольный отель, и каждый вечер я вижу оттуда фонари, яркий свет, песни, блин, на весь, наверное, на всю Турцию. Вот так вот. Как хорошо. Я обожаю такие отели, потому что здесь есть, смотрите что. Особенно горячий шоколад, это моя страсть. Если попросить бармена, он может сделать тебе все, что угодно. То есть коктейль, любой, безалкогольный, алкогольный. Я еще не пробовала, но может быть даже мохито. А также я люблю баблгам. Вот это пробовала. И еще, так же как я люблю голубой цвет, есть такой коктейль, который называется голубая габуна. Голубая лагуна. Вот. После нее у тебя остается синий язык, и это очень прикольно, потому что я обожаю синий цвет, голубой и так далее. Если хотел сюда поехать или хотя бы покупаться в море, ставь лайк и подписывайся на канал. Привет! Сейчас я кушаю, точнее я уже покушала. Скажу честно, здесь кормят очень вкусно, но, к сожалению, я не очень люблю турецкую кухню, поэтому мне приходится брать то, что мне ближе. Также я сегодня взяла устрицы, и они тут не очень вкусные. Зато тут есть добрый официант, с которым приятно вступать в общение. Еда здесь не по расписанию, но не так, как надо, например, в школьной столовой, а набираешь себе все, что хочешь, что арбузиков нет. Но не все же сразу. А чем я буду есть? Есть очень крутой бармен, который делает очень вкусные напитки. Коктейль, например. Привет, я уже в номере, и сейчас я буду чистить зубы, так как у меня брекеты, переодеваться, а потом я пойду на рынок. И сейчас я иду на рынок. Это моя мама, да, так. Что еще сказать? Что будем покупать на рынке? Привет! Я известная! Я буду теперь известная! Она так шутит. Все говорят, вот эти красивые пальмы. Выключи камеру. Хватит заниматься дурью. Это не дурь. Знаешь, как я назову видео? Моя мама сошла с ума. Просмотров будет много. Я на море совсем недавно, я уже успела познакомиться с некоторыми людьми. И сейчас я с ними иду на рынок. Привет, сейчас я иду по рынку. Тут очень много всяких магазинчиков. И каждому хочется зайти что-то купить. Потому что тут все такие добрые. Нет, спасибо. Все предлагают зайти куда-нибудь. Но не буду же я тратить везде деньги. Там покупали клубнику, мне дал мужчина бесплатно жвачку. Причем не одну такую штучку, а пачку. Я, конечно, взяла, но мне было стыдно. Клубника очень вкусная. Мой собак. Очень много магазинчиков. Я думаю, они где-то в длину, наверное, километров так 4 точно.
Ладно. Вот так вот хорошо. Добрый вечер. Сейчас мы остановились возле одного магазинчика. Мама ищет сумку, или я сама не поняла, что. А вот я посмотрю на сумочки. Мы пришли с рынка, и сейчас я буду играть в карты с моей мамой, потому что на рынке мы купили только клубнику. Потому что мама говорила, что в среду, когда приедет еще ее одна подруга, ну, она уже ее коллега, можно сказать, мы вместе с ней поедем куда-нибудь гулять, например, в аквапарк, зоопарк или на яхту, а также поедем в рынок куда-то немного подальше, где все дешевле и больше. Много больше. Я просто вот, я такая умная. Ну, короче, больше всего. Привет, я только что проснулась сейчас в 8:20. Я сразу просила маму, чтобы когда она проснется, она меня не будила, а шла кушать и на пляж. Она так и сделала. Ну, в общем, сейчас я в номере одна. Я буду просыпаться, умываться, одеваться и пойду на завтрак. Я уже спускаюсь на завтрак. Я немножечко охрипла, потому что вчера я ходила в футболке, когда было немножечко холодно, я думала, это ничего, но, видимо, нет, это не ничего. Такая здесь большая столовая. Привет, я уже на море, и сейчас я буду играть в теннис с моей мамой. Я поднимаюсь на теннисный корт. И мне очень неловко говорить с айпадом, с камерой моей, айпадом, окей. Потому что тут много людей, как много, относительно, ну, которые могут слышать, как я разговариваю с каким-то предметом. Они же не понимают, что я снимаю видео, потому что тут иностранцы, и не только иностранцы, ну, логично, иностранцы, русские. Я уже поиграла в теннис, к сожалению, я не смогла снять то, как я играю с своей мамой в теннис, потому что там моя камера не могла нормально встать, и вы могли бы видеть либо мои ноги, либо же мою голову. Я думаю, это неинтересно, и поэтому я все-таки не снимала нашу игру. Всем привет! Сейчас я уже переоделась, умылась, оделась и так далее. И сейчас я уже пойду ужинать, потому что уже 6 часов, да, прошло много времени. А iPad у меня разрядился и побился даже, я даже не знаю из-за чего, но это не важно. Сразу говорю, скорее всего, многие заметили, что у меня здесь что грязно, на самом деле, я только что поела клубнику, она очень вкусная, и мне сейчас нужно будет чистить зубы, потому что это брекеты, и в них мега неудобно, или же буду думать, что ты это грязнули и не чистишь всегда зубы. Кстати, я уже почистила зубы. Да, для вас это было мгновение, для меня это было несколько долгих минут. Сейчас я пойду ужинать, но, наверное, уже на этом первая часть моего влога заканчивается. И сегодня я еще пойду на дискотеку детскую в 8:30, которая начинается. Но вряд ли вы это увидите, потому что мне снимать, как я поняла. И также там там будет очень много детей, которые вряд ли дадут мне снимать нормально, и мне будет неудобно это делать. Также, как вы уже знаете, у меня iPad, а iPad держать, попросить маму, вряд ли она разрешит, потому что она говорит, что я занимаюсь какой-то дурью, но мне это нравится. Ну, в общем, пока, подписывайся на канал, ставь лайк, пожалуйста, я тебя прошу. А завтра, точнее в следующей части, ты увидишь, как я хожу на гимнастику с утра, тут уже приехал аниматор, будет дискотека еще, буду играть дротики, короче, начинаются приключения.